Когда психоанализ в России начинал второе свое пришествие, скажем так, вопросов ни у кого не возникало. Вроде вот психоанализ есть, да, вот есть пару-тройку человек, которые в этом более-менее что-то понимают, вот, психоанализ. И вот они начали такую проповедь о психоанализе, начали его преподавать и тянули на себе, на самом деле, в Восточноевропейском институте психоанализа все дисциплины на протяжении нескольких лет. Да, вот, все направления, все отрасли психоаналитические. Причем как-то их пытались еще увязать с федеральным государственным образовательным стандартом. Сегодня, когда слово психоанализ уже ни у кого вопросов не вызывает, начались какие-то брожения. Ну, во-первых, количество образовательных учреждений увеличилось, которые именуют себя институтами психоанализа с разными приставками, да, и в Москве, и в Питере, и в России, в том числе и мы. Вот это во-первых, да. Во-вторых, всевозможные ассоциации, которые претендуют на первенство в психоанализе, да, на какую-то, не знаю, может быть, особую роль, что ли, в его развитии. Хотя об особой роли в развитии психоанализа я ни от кого не слышал. Ну, вроде там Европейская конфедерация психоаналитических психотерапий, ну, вроде как Российское психоаналитическое общество, еще. Но ни у кого в качестве миссии там не прописано, например, вот развитие там, да, или расширение психоаналитического знания, или еще что-то каким-то образом. Да. Все вроде как существуют сами по себе, выполняют какие-то функции, собирают людей, периодические конференции, какие-то тусовки, кто-то что-то о чем-то говорит. Вот эти вот многократные повторы, когда об одном и том же разными словами. И по сути у нас получается так, что психоанализ не двигается с места. Вот он у нас, можно так сказать, вместе с первым выпуском ВИИПа сформировался, и все. Все остальное это повторы. И мы сейчас дошли до того, что и в самой большой ассоциации Европейской конфедерации психоаналитических психотерапий раскол, они разделились, да? С одной стороны группа решетников, с другой стороны группа, там, инициативная группа, которая хочет, чтобы ЕКПП стала российской организацией, да? До этого она, ну и сейчас она зарегистрирована там где-то в Милане, по-моему. И основными учредителями являются европейцы. Вот. Значит, еще какие-то движения появляются. Вредит это развитию психоанализа или нет, я не могу сказать. Вот. Потому что на самом деле люди, которые что-то делают для психоанализа, как мне вот понравилось выражение Медведева, они не кучкуются. Они просто сами по себе что-то делают, и им там до лампочки что-то происходит вокруг них, там где-то на периферии. Особенно, что касается каких-то больших сообществ, больших мероприятий системных, на которые, в общем-то, организуются с одной лишь целью – зарабатывать деньги. Вот. И, конечно, сегодня вот эта мысль о том, куда вообще в России направляется психоанализ, вот этот вектор его развития, что такое психоанализ по-российски, может быть, как-то так, да, если это звучит. Потому что мы с вами понимаем, что человек, да, это субъект языка на самом деле. Вот. Фрейд придумывал психоанализ на немецком языке, ну, условно говоря, да. На каком языке говорил, на том он придумывал. Фантазии свои описывал на своем языке. Значит, толкование сновидений писал на своем языке. И оговорки, да, психопатологию обыденной жизни он писал на своем языке. И он говорил об оговорках в немецком языке, да, а не в русском. Мы с вами, если посмотрим, например, психопатологию обыденной жизни, почитаем, там те оговорки, которые описывает Фрейд, заключаются в произнесении или не произнесении одной буквы. Или в выпадании из написания слова, например, буквы H, которая не произносится, ну, по большому счету, да, а всего-навсего там изменяет какой-то акцент, твердость звучания этого слова, или какой-то буквы, или слога, или еще что-то. Русскому человеку такая оговорка непонятна. Вот. Она не изменит смысл самого слова и не отошлет его
в какое-то другое символическое пространство. Поэтому сегодня первое, о чем говорят психоаналитики, о дефекте перевода или о дефектах перевода. И распространяется особенно, не буду ни в чей огород камень бросать, о том, что якобы, ну это не якобы, да, о том, что толкование сновидений перевел человек с техническим образованием. Да? Как может человек с таким образованием перевести толкование сновидений, не нарушив, да, чего-то там, чего заложено Фрейдом? Я всегда вот улыбаюсь, когда слышу такие интенции, да? Особенно от психоаналитиков, которые, как казалось бы, должны быть лингвистами и понимать вот структуру языка и как она формируется. Вот. Почему я улыбаюсь? Все очень просто. Вот смотрите. Например, в русском языке мы говорим Фрейд. Да? Хотя все мы знаем, что переводится как Фройд. Ну, в немецком. Не переводится, а произносится как Фройд. Вот. Хорошо. Давайте сейчас напишем, будем писать во всех текстах, в популярных, для обывателя. Фройд. Будем писать так. Как вы думаете, поймет ли обыватель, человек вот с улицы, что это речь идет о Фрейде? Нет, вряд ли. Он скажет, это про кого? А кто такой Фройд? Расскажите нам, что он сделал хорошего, таки этот человек. Вот, кто об этом знает? Никто, да? Только специалист поймет, что Фрейд и Фройд это один и тот же, да? Вот такие метаморфозы в языке в русском, они часто встречаются. Например, есть святые русские мученики, святые мученики, не русские, христианские, православные. Флор и Лавр. Вот. Они покровители сельского хозяйства, условно говоря. На старых русских иконах они изображаются вдвоем и написано Флер и Лавер. Вот так их называли в народе. Понимаете? Вот русский язык, он способен перенести любой концепт языковой в свое поле и выстроить новый символический ряд. Поэтому вот смотрите, что происходит с самим учением Фрейда. Нам не важно, какое слово выпустили там откуда-то. Да? Мы даже когда читаем Библию, да, мы не понимаем, какая разница между, значит, в произношении между опресноком и квасным хлебом. Да? Вот, в греческом или в латинском языке. Нам все равно хлеб и хлеб служат литургию на хлебе. И все. Да? Хлеб и вода прилагаются, кровь и плоть Христова. А не то, что там вот эти тонкости. Да? Вот. Поэтому, смотрите, Фрейд на самом деле создал концепты. Он создал концепты для каждого языка, для того, чтобы они были наполнены. Он создал концепт на своем языке, для себя. Это его бессознательно является продуктом, точнее, весь психоанализ является продуктом бессознательного Фрейда. Да? Это он, условно говоря, описывал свои детские проекции, да? Описывал свои какие-то внутренние процессы на примере каких-то других людей. На самом деле он вкладывал свое. Сам же Фрейд говорил, все, что человек говорит, он говорит о себе. И когда мы читаем Фрейда, мы должны понимать, что Фрейд пишет о себе, о своих условных тараканах. И разбирается с ними благодаря вот, наличию какого-то другого символического пациента, которого исследует Фрейд. Но исследуя этого пациента, описывая этого пациента, он описывает свои процессы, свои внутренние процессы своего бессознательного. Поэтому я могу с уверенностью сказать, что вот весь психоанализ это такой универсальный концепт. Это такой концепт, который является содержательно пустым. Это структура. Это как каркас для здания. Это такая штука, да, почему содержательно пустая? Потому что она формирует определенные контуры. И внутри этих контуров, да, вот мы уже, каждый из нас с вами в своем языке закладываем символический смысл. Да?
формируем. Благодаря чему? Благодаря тому, что нас с вами постоянно преследует куча призраков. Вот. Эти призраки, да, мы можем описать в качестве какого-то семейного мифа или еще какого-то, да, социального мифа, какого угодно. Древние люди не могли это никак по-другому представить, кроме как в своем мифотворчестве. Миф, он имеет как бы и бессознательную природу, да, и в том числе и социальную, который направлен на других людей, для того, чтобы сформировать у них что-то. Поэтому и психоанализ, кроме того, что имеет корни бессознательные, он имеет такую некую направленность, вектор, для того, чтобы в ком-то что-то сформировать. И мы одно без другого не можем рассматривать на самом деле в рамках исследований психоанализа и в рамках разговора о психоаналитичности. И вот тут мы сталкиваемся с одной штуковиной, о которой сейчас, в общем-то, уже говорят достаточно открыто. В России, по крайней мере, я не знаю, как за рубежом, не читаю на английском языке, не умею этого делать и не хочу, времени нету. Мне, скажем так, до других дела нет. У меня есть дело только до себя. Как психоанализ лично для меня существует, да? В каком качестве и в каком качестве я для психоанализа. Вот и все. Значит, что происходит в России? Мы сегодня понимаем, что вот это вот, то, что мы называем психоанализом, вот эта масса, да, людей, которые называют себя психоаналитиками, раскололась на две части. Ну, как бы естественным путем, да, это объективный процесс. С одной стороны, это направление психоаналитической психотерапии, то есть использование, скажем так, теоретико-методологического основания психоанализа для лечения, там, коррекции, да, каких-то психопатологий или просто отклонений небольших, пересмотра своей жизни, исследования, да, бессознательного, конструирования его, там, еще что-то, педагогики, да, педагогического процесса, все что угодно. Вот это одна функция, да, психоаналитическая. Вторая психоаналитическая функция – это непосредственно сам психоанализ, вот, который не преследует цель терапии. Терапевтический эффект для психоанализа в этом смысле, он является бонусом. Вот. Ну, приятным бонусом. Если он прошел, значит хорошо. Не прошел, значит нехорошо. И вот здесь такая конфронтация возникает. Психоаналитические психотерапевты говорят о том, что, значит, если психоанализ не для психотерапии, то тогда для чего и зачем он нужен, если он не несет терапевтического смысла, да? И тогда весь тренинговый анализ для психоаналитического психотерапевта сводится к тому, чтобы проработать свои бессознательные проекции до такого состояния, когда они не будут откликаться, да, в автоматизмах, скажем так, да? Когда эмоциональный отклик на любой стимул будет являться, скажем так, объектом самонаблюдения, и не просто объектом самонаблюдения и саморефлексии, да, а он будет как бы диссоциированным, объектом диссоциированным для самонаблюдения и саморефлексии. Это значит, что, например, любой стимул не будет эмоционально окрашиваться. Никаких побуждений, посылов он не будет вызывать эмоциональных или там психосоматических или еще каких-то. Не будет нигде откладываться в нашей жизнедеятельности. Вот. К этому стремится тренинговая история вся, да? История со всякими тренингами, кроме образовательного, да, это и кушетка, и супервизии, и все что угодно. И вот применение психоанализа, оно сводится к тому, чтобы сформировать какой-то набор практик, даже пусть немножко, не то чтобы заимствованных, а возвращенных из других видов психотерапии немедицинских, потому что мы знаем, да, что любая немедицинская психотерапия, она по сути использует элементы психоанализа, да, и того, что использовал Фрейд. Потому что я, опять же повторюсь, не читаю на английском, но у меня есть переводная статья одна, называется «Истинные заметки» Зигмунда Фрейда, да, «Человек-волк», по-моему, да. И она есть у нас там в журнале, раньше выпускали, мы ее переводили. И там вот все, вот как ведет терапию Фрейд, как он вел.
она единственная такая статья из архивов, рассекреченная там родственниками и наследниками Фрейда. И там можно угадать основы всех немедицинских психотерапий, гештальта, и КПТ, и эмоционально там образных, и каких хотите. И Фрейд там никогда не молчал, он всегда очень много говорил, задавал кучу вопросов, интерпретировал и всякую еще ерунду делал. Да? Гладил по голове, релаксации, там, массаж там, и прочее. Вот. Фрейд с этого, в общем-то, начинал. Блин, кто у нас жвачки бросает, я не знаю, студенты? Да вы жуете жвачки на лекциях, у нас никто не жует, не бросает их на пол. Вот. Приклеивайте, наверное, под стулья. Забываете про них, они потом выпадают оттуда. Нет, ну серьезно, кроме нас с вами здесь никого не бывает. Вот. Значит, дальше. Вот такая психотерапевтическая история. Она хороша для одних людей, да? Потому что это люди какой-то, может быть, структуры, они пришли в помогающую профессию для того, чтобы оказать людям помощь потом своей деятельностью. И у нас вот этот раздел, да, нашего образовательного процесса, который называется клинический психоанализ, существует благодаря его востребованности. Именно с точки зрения клинической. И это психоаналитическая психотерапия, которая включает в себя в том числе знания там, психопатологии, патопсихологии, да, еще каких-то штучек, биологии. Специально для того, чтобы использовать психоаналитический тренинг в формате психотерапии. Вот. И, несмотря на то, что у нас эта программа первый год существует, она везде пользуется спросом, а мы ее еще усилили для психотерапии. С другой стороны, психоанализ существует в качестве, так называют его, прикладного, да? В такой прикладной форме. И вот здесь прикладной психоанализ сам по себе не ставит задачу никакую. Никого изменить, никого вылечить, никому там прогноз какой-то сделать. Нет, никаких задач у этого психоанализа нету, кроме как сбора данных о самом себе. Вот. Помнится, Фрейд где-то кому-то из коллег говорил, когда ему задавали вопрос, вроде как: Зигмунд Иванович, а что вы делаете там с пациентами, да? А он говорит: а я вот ничего не делаю, я вот просто сижу, слушаю, и получаю за это деньги, вот и все. Вот прикладной психоанализ, он вот для этого нужен, чтобы ничего не делать, в общем-то слушать, не разговаривать, а слушать. В чем разница, да? Чем психоаналитик отличается от всех остальных людей, исследователей, да? Тем, что психоаналитик не просто слушает, да? А он слышит, что там происходит в языке. Он не просто смотрит, да, вот вокруг, а он видит, что там происходит. И видит он и слышит благодаря тому, что он целиком, давайте так, огрубим, помещает себя в этот концептуальный каркас, который мы называем психоанализ. Концептуальный каркас, концепт огромный, очень емкий, который создан Фрейдом. И вот здесь прикладной психоаналитик, он по сути, если начинает свою деятельность, он неизбежно идентифицируется с Фрейдом и начинает производить тот же самый концепт, который производил Фрейд. И в связи с этим можно сказать, что психоанализом является только то, что содержится в концептуальном каркасе, произведенном Фрейдом. И больше ничего. Ни символ драма, ни какой-то там еще сейчас какой-то такой скоростной психоанализ, если я где-то читал, там, как называется, тоже... Нет, в группе психоанализ. Как? Микропсихоанализ. Вот что-то там. Итальянская какая-то, да, кучка школ, которые нацелены на то, чтобы дать такую динамику положительную в кратчайшее время, да? Но это опять мы возвращаемся к исправлению человека. Психоанализ не ставит своей задачей кого-то исправить. Вот. И здесь задача тренинга психоаналитического
как раз заключается в том, чтобы научить человека видеть и слышать, а не в том, чтобы прошли все его психические и психосоматические отклики на стимулы. Да? Он может быть, конечно, разбитым в пух и прах своими болезнями, да, и многим тем другим, но он будет содержать в себе вот этот каркас, он будет обладать вот этой психоаналитичностью, да, и несмотря на то, что эти посылы и отклики какие-то внешней среды будут оказывать на него психоэмоциональное воздействие, он все равно имеет такую способность, и можно даже так сказать, автоматическую способность, органическую способность к самонаблюдению, саморефлексии, да, к рефлексии и встраиванию себя в этом мире. Вот рефлексия о мире, да, и о том, какое место ты в этом мире занимаешь. И даже не то, что место, потому что когда мы говорим о месте человека в мире, то мы какое-то предназначение ему приписываем. Да? У психоаналитика нет никакого предназначения, кроме одного. Транслировать концепты. Те, которые существуют внутри этого огромного каркаса, заложенного Фрейдом. Вот эта трансляция концептов везде, повсюду. Да? И анализ всего, что происходит вокруг нас, в соответствии с этими концептами, заложенными Фрейдом, да, вот это мы и можем назвать психоаналитичностью. И вот здесь, знаете, я, может быть, так напущу тумана немного мистического. Вот если буду говорить о следующем. Все-таки невозможно искусственно научить человека психоаналитичности. Вот психоаналитической психотерапии можно. Никаких проблем. Это дидактический материал. Мы берем, учим методики, которые опираются на концепты Фрейда. Вот и все. И дальше поднимаемся над концептами, устанавливаем методологию какую-то, методику, инструменты даем, например, о которых мы будем с вами говорить потом, да? Интервенции, интерпретации, как это все спаивать, как человека, условно говоря, пытаться привести к самому себе, да, для того, чтобы бессознательное стало осознанным, вытесненное стало осознанным, простите, да, и перестало функционировать в качестве какого-то скрытого импульса, да, приводящего к какой-то психопатологии. Все это мы можем, в общем-то, научить человека, всему этому. А вот психоаналитичности можно научить или нет, я не знаю. И мне вот тут сразу, знаете, приходит мой жизненный опыт, потому что мы, как и Фрейд, да, пропуская через себя, оглядываемся на него. Когда мы вот смотрим в зеркало, да, в процессе психоанализа, становления своей психоаналитичности, мы смотрим в это зеркало, и мы видим там отражение Фрейда. Вот примерно так, да? Мы всегда вот эти концепты Фрейда в контексте для нас они существуют. Не где-то там, да, умозрительно или еще как-то, или как посторонние, они всегда мы в них погружены. Когда смотрим в зеркало, и мы там узнаем в своем отражении Фрейда. Вот. И вот тут такая штука. Когда я впечатлился православием, я начал молиться. Ну, как положено же молиться, да? И вот меня же никто не учил, я молился. Молился там по-своему, то так, то сяк. Одни молитвы читал, другие. И мне доставляло это большое удовлетворение. И я пребывал в такой ауре в какой-то, да, в каком-то состоянии мистическом, можно так сказать, когда, условно говоря, Господь Бог был в виде такого эфира вокруг меня. Вот. Но как только я поступил в духовное училище, меня сразу начали учить правильно молиться. И я утратил это состояние очень быстро. И вот здесь, возможно ли, значит, вот эту психоаналитичность, которая существует у человека в то время, когда он стоит перед своим собственным отражением, да, погрузившись в этот план имманенции, да, вот в этот эфир фрейдовских концептов, можно ли его научить психоаналитичности? Вот психоаналитической психотерапии можно. И как только мы начинаем его этому учить, как мне кажется, да, как только, не то чтобы учить, как только человек начинает погружаться в этот инструментарий, в эти формы,
психотерапии, вот этот план эманации начинает растворяться. Он начинает рассеиваться. И вот если мы, обращаясь к своей психоаналитичности, что-то про себя исследуем, как апостол Павел говорил, да, гадательно, да, где-то там сквозь мутное стекло, вот этот вот пар, который есть, мы всегда пытаемся угадать и чувствуем интуитивно, что там в этом вот образе находится, что за призрак сейчас нам явился. То когда этот пар рассеивается, туман, да, вот этот вот план эманации рассеивается, мы отчетливо видим не призрак, а какую-то структуру, какой-то инструментарий, который можно там взять ключи, собрать, разобрать, там, применить какую-то методику и получить какой-то результат, посчитать его и выдать вот, куда-то, да, кому это требуется. Вот. И попытаться изменить там личностные качества человека. Вот где эта граница? Как попытаться сохранить себя самого, да, свою психоаналитичность, вот эти вот испарения Фрейда, которые нас окружают, да, ауру эту, вот, чтобы этот концептуальный каркас не то чтобы не разрушился, чтобы тебя из него не вытолкнуло, да, чтобы ты не стал адептом там каких-то методик и практик психоаналитических, а оставался в этом состоянии, да. Я вот боюсь, что любые попытки создать чью-то психоаналитичность, научить кого-то быть психоаналитиком, ну прикладным имеется в виду, да, не терапевтом, а вот именно психоаналитиком, то, как это переживал Фрейд, да, и многие его ученики, там, последователи. Вот боюсь, что когда мы начнем этому учить, то мы только сделаем плохо этому человеку, ну, в смысле, да, понятно каком. Вот. Мы человеку окажем медвежью услугу. Мне кажется, что психоаналитичность, она формируется благодаря прохождению человеком через самого себя многократно, да, обращение к себе самому, без попыток исправить себя, без попыток выяснить, что же можно во мне изменить, без попыток избавиться от каких-то вот этих призраков, да, без которых, в общем-то, не существует никакой, ну, никакого такого, не знаю, пространства, да, личного, персонального. Каждый из нас ведь существует благодаря этим призракам. Если не будет этих призраков, не будет мифов, не будет каких-то еще штучек там, да, мы превратимся вот в этот аппарат. Вот. Электронно-вычислительную машину. И всевозможные сейчас нейропсихоаналитики, да, которые сейчас новая волна такая, нейропсихоанализ существует, они пытаются обосновать человеческий мозг, человеческую психику вот через нейробиологию, которая по сути имеет вот такое происхождение, знаете какое? Благодаря исследованию головного мозга, да, работы головного мозга был придуман процессор. Ну вот эти все нейронные сети, там, точнее, сети в процессоре, логические элементы, как они работают, придуманы первые процессоры, первые логические элементы, из которых эти процессоры потом значит, собрали. Да? Технология усовершенствовалась, улучшалась, и мы на сегодняшний день получаем такое некоторое маленькое подобие головного мозга в виде процессора в компьютере, да? В электронной вычислительной машине, у которой отсутствует что? Эмоции. То есть правополушарная деятельность ликвидирована. Ну, если так упрощенно, да? Если из гипноза взять терминологию. Правополушарная деятельность отсутствует, только левополушарная. Поэтому здесь мы получаем человека, условно говоря, машину, которая обрабатывает набор данных об окружающей среде и не больше. Вот. Теперь нейрофизиологи пытаются через машину, которая появилась благодаря изучению работы головного мозга, машину, которая только обрабатывает внешние данные, обосновать нам, как работает наша психика. И Решетников об этом, да, говорит, что вот психика это софт, мозг это железо, сравнения такие дают, да, это
И вот можно такую аналогию привести. Конечно, мы можем изучать психику так же, как вот на основе там, работы компьютера, так же, как медики изучают по макетам всяким, да, наглядным пособиям то, что находится внутри человека. Вот берем вот это сердце, снимаем, да, вот смотрите, разбираем, вот там желудочки, вот так смотрим, да, медиков так учат, биологов, всяких физиологов. Но потом-то они выходят и начинают сами потрошить людей в моргах, наблюдают, как это находится на самом деле, видят эту патологию, а потом они идут в клинику и видят то, что находится на самом деле, там, в человеческом организме, пытаются на это как-то воздействовать. И вот это ошибочная такая практика, когда мы от неживого пытаемся перейти к живому и как-то на него воздействовать, как на неживое. Мы пользуемся, любой медик пользуется какой-то программкой, которую ему заранее дали, сказали, что вот видишь, кишки находятся здесь, сердце здесь, и где-то примерно вот так работает. Понял, как это работает на макете? Понял. Иди к человеку теперь, у него там посмотри, наверное, у него тоже так работает. Поэтому у нас то, что называется доказательной медициной, она доказательно условна. Мы не можем, да, исходя из человека, определить, как работают его внутренние органы и вообще вся физиология. На самом деле, когда человека мы на кушетке исследуем, мы понимаем, что человек это целостная такая история, начиная от психики, которую мы не можем померить, протестировать, и заканчивая всем, что у него там внутри движется, работает, делится, размножается там и прочее. Вот, поэтому опять возвращаясь к вот этому понятию психоаналитичности, понятию о том, к пониманию о том, как может быть работает головной мозг, и вообще какое он отношение имеет к психике, к психической деятельности, к нам с вами, к индивиду, к субъекту как таковому, да какое это все отношение имеет. Вот, мы ставим большой вопрос, потому что мы не знаем на самом деле. Мы не можем померить и исследовать, это не измеряется, это не описывается никакими формулами. Вот. Это можно исследовать только индивидуально для каждого человека. Когда я начинаю поворачиваться к себе лицом, да, я начинаю, кроме процедуры поворота, я начинаю еще процедуру вхождения в туман, который напустил Фрейд. Да? Вот в этот описывая